Так, бегом пусть уборщица ведра несет. Откуда это специально закрыто? Слушай, этот гигант откуда идет? Вот по этой трубе и направо поворачивается. Там закрыто, мы остановимся. Мы закрыли, мы конца. Пиздец, все лего. Ну, вы все можете легать, переградить. Это коробки, блин. Совки ведра, чтобы терпели хорошо. Сейчас они приедут, будем помогать. Какие тут совки ведра? Мы тут за весь день не